Так как на секонді продают, наверное, килограммами. А дорогий це скільки? $500. Це дешево. Ну, я розумію, для тих, хто колекціонує це. А как он работает? Сюда уголь сверху ложить, да, или что? Его нагревает на газу, Ага. на щеку нагревает, и потом и в руках должна перчатка. Нет, деревянные рамки. А, я думал, это Это деревянный. металл. Ой, я думаю, как может быть Я уже деревянный? один сегодня продал. Понял, понял. А сколько шар для боулинга стоит? 600 гривен. Круто. Мне до таких нанотехнологий еще очень далеко, чтобы даже понять, как она функционирует. Друзья, всем привет, на связи. Я думаю, что любой киевлянин хоть раз в жизни был на Петровке, на книжном рынке Петровка. Сейчас эта станция метро называется Почайная, но смысл от этого не меняется. Но далеко не каждый на Петровке, на Почайной, был на барахолке. Сегодня воскресенье, 18 февраля, и я решил этот выходной день выделить часик для того, чтобы пройтись по этой барахолке, посмотреть, что там продают, по каким ценам. Потому что, честно скажу, я пробегал тут, может быть, пару раз, но так, чтобы изучать, такого не было. Поэтому впервые будет вместе с вами. Посмотрим, сравним и, в принципе, побываем на этом, так сказать, культовом месте. Начинаем мы с книжного рынка, то есть, по сути, вот это все, это книжный рынок. Помню, в детстве приезжали сюда за тетрадями, за журналами Mortal Kombat, может быть, кто-то помнит, FIFA, куда вклеивались наклеечки. Поставьте лайк, напишите в комментах. Есть у нас такие дедушки на канале или нет. Кто-то смотрит, вот, допустим, как эти люди, пластинки, видите, по 150 гривен. Все, что пожелает душа. Если у вас есть к этому тяга, я думаю, что найти на Петровке можно все. Но сегодня книжечки бумажные. Но сегодня меня интересует больше барахолка, потому что, как говорят, люди делятся на два типа, на два вида. Одни просто не переваривают эту барахолку в прямом смысле этого слова, называя это мусорником, свалкой. А вторые говорят с точностью да наоборот, о том, что тут можно найти все. Вот в прямом смысле все, но на это нужно выделить время и поискать. Посмотрим, что люди подразумевают под словом «все». И если тут действительно интересные, в первую очередь интересные, а во вторую очередь уже нужные вещи, будем откровенны, адекватным ценам. Посмотрим, что у нас вначале начинают продавать с машины. С машин у нас продают всякие значочки, вилки, ложечки, продают медальки, кружки, копилки в виде, я не помню, как это называется, но это просто с такого советского прошлого. Хотите стать милиционером, пожалуйста, есть и жезл, и сервиз. Какие у нас тут есть книжки, жизнь, взгляд в будущее, история искусства, Мистецький Олимп, Евгений Нестеренко, красота человека в искусстве. Такие все книжки художественной литературы, искусства Италии. Это у нас Словацкая национальная галерея, школа изобразительного искусства. Так, тут у нас кружечки, мир авто, стаканчики, кофейные стаканчики. Посмотрите, какого прекрасного вида. 30 гривен. 30 гривен, а пара, видите, написано пара 50. То есть за такой вот интересный девайс можно всего лишь купить за 30 гривен. Что у нас тут еще есть? Сахарница 100 гривен. И вот такая вот удобная штука, кстати, для ложек, вилок, ножей, каких-то половников.
салатницы, крышечки 100 гривен. Ну, это больше такое, больше на интерес. Так, вот тут у нас уже поинтереснее. Это очки, наверное, для кинотеатров. Куклы. Барби, не Барби, не знаю. Шахматы, шашки. О, олимпийский мишка. Дотянул сюда олимпийского мишки. Олимпийский мишка. Так, тут у нас запчасти для крана, лейка, все остальное. Ну, пока, честно говоря, не вижу. О, когда-то у меня была такая вот ваза. Удочки. А это что такое? MP3 VMA плеер. Я даже такого и не видел. CD-плеер. Наверное, открывается крышечка, и он начинает играть. В детстве у меня был вот такой вот сифон. Откручивается верхняя крышка. Туда вставляется газовый баллончик, наполняется сюда водой и минеральная вода. Получалось. Даже не откручивается крышка, а вот сюда вставлялся газовый баллон, накручивался. І получалась така от газова лава. Да, в мене така була. А скільки коштує? 200 гривень. А ви не знаєте, продаються ці балончики ще? Ні? Не знаєте? Ну, сюди вкручувалось, я пам'ятаю. Такий балончик, зрозумів. Дякую. 200 гривень. 200 гривен. Так. CD-диски. Что у нас есть из CD? Я даже не знаю, куда их можно вставить, честно говоря. У меня есть некоторые компакт-диски, и вот если мне понадобится с них информация, я даже не знаю, как ее переписать, куда-то разве что обращаться. Вот такая вот штука интересная. Так, а это у нас пластинки. А это ваши, да? Не? Пластинки моей любимой ученицы в память о совместной творческой работе от педагога и друга 96-й год. Это что у нас? Это 30 лет назад этой пластинки. Да? 24 плюс 28 лет. У меня еще есть эти пластиночки, есть фирменные. Ага, зрозумів. Не, я для себя. А яка ціна? По-разному. Только в интернете не вставляю. Хорошо. Вечерний час. Анна Герман. Ну, вид от скольки стартует? 150 где-то, да, наверное? Ну, по-разному. У каждой пластинки своя цена. Угу, я понял. Анна Герман. Вот вчера дядька приходил. Что у него, какой у него вот такая штука? Джаз-оркестр. Только немножко джаза, серенады Солнечной долины. И этот пианино был. А это что? Это салатница? Ну, вот, ну есть вот такие там точки дальше, которых целый... Ну, у меня только А подстаканник в какую цену? 400. Ну, это хит вообще. Круто. Класс. Тут на двух одинаковый рисунок. Ага, на ага. одном А это немножко- тоже подстаканник, да? Нет, я даже не знаю, Это что. немецкая штука. Посеребрению. А что, ну, ставить, да, горячее что-то, наверное. Я не знаю Вы ее знаете? предназначение. Понял. Возможно, даже бывают такие стаканы металлические. Ага, Но это ага, для коллег. Ну, я понял. Симпатичные ручечки. Это мы. А это какая функция? Конфетница. Конфетница. Понял. И это, наверное, конфетница, да? Фруктовица. А в какую цену фруктовица? Филигрань 550. 550. Золотую все вручную. Угу. Понял.
Красиво, красиво. Очень красиво. Може, ти побігував? Да, не исключаю. Спасибо. Спасибо. Вот что-что, а подстаканник это, конечно, хит. Я не знаю, наверное, людей, которые бы, садились в поезд и не захотели испить чая в поезде под стук колес из подстаканника. Куклы. Это у нас из китайских комиксов, наверное. Это тоже из китайских комиксов. 400 гривен. 500 гривен. 400 гривен. Класс. Да, они классные. А тут упала одна. А вот эти вообще супер. Интересно смотрится так. Ой. Попадали. Посадим на место. Коллекционные игрушки. 500 гривен. 400-500. Класс. Ну, это точно надо брать. Утюги. У меня вот, кстати, вот такой вот утюг. Хорошая штука, с 90. Ого. Впрочем, это... Сколько он весит? Килограмма 3, наверное. Хорошая штука, сама стали. Да. 100%. А сколько коштуется? 200 гривен, 200 гривен. Понял. Он 250, за 150 отдам. Единственный экземпляр на всем рынке. А как он работает? Сюда уголь сверху ложить, да, или что? Его нагревают на газу, Ага. на чем нагревает, и потом... Да, и в руках должна перчатка. Ну, логично. Он рабочий, упадет и спалит, говорил человек, что ну так оно тяжелое. На газу нагревает. Понял. Нагревается на газу и погнали. Эффективная вещица. Ни у кого такой. Можно орехи колоть, да. Я колол орехи. Это прям, Я называю это по-другому. Детектор лучше. это если на спину, да? Ты прогреть позвоночник, там, поясницу, там, иногда вот замотаешь. Как банок, если нет, вот для спины. Тарелка, она хреновая, да. А вот если эта штука, это как-то бодрит. Спасибо, понял. Спасибо. А лыжи? У меня папа И лыжи договоримся, да. Фишер. Это хорошие лыжи. 800 и 500. Да, я знаю, я в детстве. Сейчас такого не делают уже. Да, у меня у папы висят на балконе. Все, надо то и то покупать. Понял, спасибочки. Лыжи 800 гривен. Беговые лыжи. Но это тоже нужная вещь для тех, кто не любит горы, но любит парки. О, это у нас для ловли, наверное, раков. Я и зимой. Шнурки. Шнурки 15 гривен, 30 гривен. Так, тут у нас... А это что такое? Это запчасти. Не знаю, это электроника какая-то. Пуговицы с шинелей. Насос. Компрессор для автомобиля. А это даже не знаю, что это такое. Что это такое? Кондитерский шик, коровка. Вот такая вот у нас коровочка. Можно как коллекция. Угу, понял. А это что? Это ну, как просто или копилка, свинка? Это декор такой. Декор. А сколько с крылышками? Такая 300 300 гривен. Но она с приколом. Угу. С каким? Будете? Не, Жалко. не подойдет прикол, да? Да, а так вот покурили и под хвост там есть такой. Ага. Затушить, да? Понял. Понял. Удобно. Спасибо. Под хвост подкурили и под хвост затушили. Понятно?
Вот. Фотоаппараты забытые. Сейчас, наверное, уже и пленку не найдешь. Пленка сейчас стоит для фотоаппаратов, я не знаю, дороже, наверное, чем сам фотоаппарат. Я как-то узнавал. А потом еще дороже стоит ее проявить. Просто обычная пленка. Так, тут у нас навалено, да? Навалено вон Тунис. Тунис. Я не хочу, я хочу... Вилки, маленький, лопатки. О, вот это же посмотрите, какая удобная штука. Это как на секонде продают, наверное, килограммами. Вот такая штука. Сковородки. Чугунные, не чугунные. Фен, чайник. Посмотрим, что тут у нас. О, тут у нас пошли нужные вещи. Это клавиатура. Клавиатура. Какие-то прожекторы или чайники. Что это такое? Прожектор. Мультиварка. Насадки для пылесосов. Наушнички. Огромное количество добра, не востребованное многими. Вот такие вот, посмотрите, интересные тарелочки. Тарелочки у нас стоят 150 гривен, одна штучка. А это что? Это чайник, наверное, снизу. Даже не знаю. Наверное, снизу угли ставятся. Или горячая вода, и он постоянно держит температуру. И вон вдалеке я вижу штука для зеркала. Даже каска есть. А это для любителей. Для любителей. Не знаю, сколько самостойка стоит, но вот это стоит, написано, 500 гривен. Наверное, одна штука. 500 гривен. Подсвечник. 360 долларов. Подсвечник стоит. Интересная цена. 360 долларов. Доллар сейчас 38 гривен. Евро сейчас 40 гривен. Для информации. Тут у нас Зигмунд Фрейд. Очерки психологии. Книга о премудростях, любви, сексология. Короче, тут у нас все, что касається особистого життя. Добрий день. А в яку вот цю ціну підсвічник? А там знизу, да? Ага, 380. 380. По 350. 580. Вот такие, если вы хотите, в пару мне будет лежать. Ага. А вот это что такое? Это... Ну, как дополнение. Ага, понял. 580. А это тушить, да? Тушить. Свечи, да. Так, тушить. 480 гривен. Оба! И оно осталось. Угу, понял. Колокольчики. Красота. Все аж блестит у вас. Берем под реализацию эти пары. Понял. 170 гривен. Крючки. Интересно, интересно. А вот это что такое? Это шторы. 550 гривен. Шторы вот. Петя, отодвинь. Шторы, да? Соединять шторы, да? А, все, понял. Да, это в это вставляется в стену, ввинчивается. Понял. Угу. И закидывать шторы. Класс. Вот такая кружечка. 520 гривен. 580 гривен. А вот такой вот стаканчик 270 гривен. Тарелочка 530.
Ну, класс, класс, красота. Спасибо. Ну, красиво, красиво, ничего не скажешь. Просто интересно. Вот действительно вот такие вот произведения искусств, ну, в отличие, да, от ширпотребовских, которым уже по 100 лет, они действительно смотрятся на все 100. Так, с этой стороны у нас тарелочки. Когда-то в детстве вот такие вот делал штуки из глины и потом ставил на печку в селе, на даче и обжигал. Они через неделю трескались, конечно, но смотрелись красиво. Да, чашечка блестит, но цены нету, продавца тоже нет. Вот такие вот подстаканники. Красивые подстаканники. Что у нас тут написано? Людвигу в день рождения пей и кушай и тост слушай. Вот так вот. Поздравительный подстаканник. 450 гривен чайничек или кофеварка, не знаю. И еще один подстаканничек вот такой вот красоты. А это набор: солонка, перец, соль. Это, наверное, уксус, а это для масла. Это что? Ножи. Видите, набор мини-ножей такой для званых ужинов. Хенненберг. Немецкие ножи, 2 штук не хватает. Статуэтки. Статуэточки. Интересные. Какие-то китайские статуэтки. Круто. Принесли только что стол и сразу обступили его люди. Ручки 180 гривен. Вот такая вот ручечка 150 гривен. А вот такой вот 650. Такой мощный засов. Номера на стену, на дверь 12. Так, посмотрим, что... Добрый день. 350 гривен. А можно посмотреть? Храни. Класс, красота. Говорю, класс, красота. А сколько лебедь вот этот вот у вас? Лебедь это чешский, 800 гривен. 800 гривен. 20 евро всего. 20 евро. А этот чайничек у меня, вот этот чайничек. 350. Понял. Новый. Понял. Сподобалось. Да мне все у вас нравится. Я 400 ватт. 400 ваза, понял. А вы уже собираетесь, да? Надо раньше приходить. Что-то взять. Оно все Я понял. Спасибо. Собирайтесь, спасибо большое. Сейчас гляну, сколько время. Час дня, воскресенье. То есть самый тут аншлаг, насколько я помню, в субботу. Ого, посмотрите, это чистить рыбу. Чистить рыбу, вот нижняя штука, вот сюда кладется рыба здоровенная и удобно чистить. Так, это у нас куча чистеньких отполированных емкостей. Пластинки. Так, чтобы меня машина не задавила. Вот идем. И пластиночки посмотрим. Какие тут есть пластинки. Огромное количество. На любой вкус, думаю, найти. Моцарт. Сколько у нас Моцарт стоит? Нету цены. Поставим на место. Опа. Ну, пластинки от 150 гривен и выше, в зависимости от уникальности, в зависимости от темы и так далее. Вот такие вот брошки. Брошки интересные. Огромное количество брошек. А сколько вот это вот стрекоза? 250 гривен. Есть розовая.
Понял. А паучок тоже 250? 200 можно. Паучок. Вот розовая, да, вы говорили? Да. Ага. Вот смотрите, красная, розовая. Да-да, я возможно, понял. есть белая. Понял. Посмотрите, за кормах родина. Класс. Это и было часов 5, наверное. Красиво, красиво. Красивые брошки за 250 гривен. Так, монеты. Монеты. 61 год. Ну, тут куча разных есть. Республика. Что это? Франция. Франция. Копеечки. Так, тут вот такие вот копилки. Эльфелевая башня. Очечи. Ножницы. Вот это суровые ножницы. Посмотрите, какие суровые, огромные, работающие ножницы. Бокальчик. Бокальчик. На бокальчике написано Алику в день рождения Надя. 82 год. Этому бокалу больше, чем мне лет. 82 год. Ничего себе. Посчитайте, сколько этому бокалу, рюмке, или как она называется, лет. И он не выглядит на свои года, скажу я вам по секрету. Он выглядит на пару лет. Совсем не устарел. Сейчас вы видите, что многие собираются уже. Собираются, потому что воскресенье. Собираются, потому что уже дело близится к обеду. Собираются, потому что позамерзали, наверное. Вот такие вот интересные штуки. Пианино. А скільки коштується? 1500. О, красота неописуемая. Так, а можно посмотреть? Ага, понял. Так, а вот это? Це дорогий Дід Мороз. Ага. Это сколько ему лет? Багато, 52-го року. Я так і зрозумів. 48 і 23, Бо- рахуйте скільки. 52 рік. А виглядає, ніби йому рік. Вони ж теж стояли. ви ж А, розумієте, зрозумів. Це дорогі фігурки. Це хрести. Ну да, да, да. Звані. Як правило, і мало було, і вони... А дорогий це скільки? Це 500 доларів. 500 доларів. Це дешево. Ну я розумію, для тих, хто колекціонує це. Бо самий дешевий був проданий за 650. Вже і новий рік. А що з цього найдорожче? Дід Мороз? Морозу. Дід Мороз, да? Слухала я. Круто, круто. Дякую. Дякую. Друзья, а давно ли вы смотрели на свои антресоли? Может быть, там тоже есть подобный Дед Мороз, который уйдет за 500 долларов, а? Посмотрите и напишите в комментах, что у вас есть с тех далеких 60-х. Цены. Вот цены на пластинки. Смотрите, вот 200 гривен такие пластиночки. Это у нас 650, 900. Тут цены нет. И это 1000 самое дорогое. Как на прилавке в магазинах. Вот с самого левого идет к самому дорогому. Но давайте для интереса посмотрим с этой стороны. 200 гривен, 300, 400, 500, 500, 500, 500. Ну вот для интереса, что нам предлагают за 200 гривен. За 200 гривен нам предлагают вот такие вот пластиночки. Banana Republic. Я листаю, а вы говорите, если вы что-то из этого знаете, потому что я, честно говоря, из этого абсолютно ничего не слышал, не видел и не знаю. Так, что нам предлагают за 500 гривен? За 500 гривен нам предлагают вот такие вот пластиночки, уже они в фольге, в пленочке, Эдди Грант, и уже тут штука
1500 гривен. 500 гривен это примерно где-то, ну, 15 долларов. Чуть-чуть, наверное, меньше. Еще за 650 гривен Bonnie M, Брюс Уиллис. Друзья, или я что-то не знаю, или Брюс Уиллис пел. Джеймс Ганг. Ну и давайте для интереса посмотрим самые дорогие пластинки, которые у нас тут есть. Это 1000 гривен. Стокхаузен. Kiss. Вот такая вот пластиночка. Kiss. Linkin Park. Видите? Все по красоте. Все очень и очень дорого-богато. Вот такие вот у нас цены. Тут у нас тоже 150 «Голос Украины». Алиса Джамагартян. Это у нас 150 «Не беда», группа Чайф. Ария 350, Ария, Ани Лорак. Пропустим. Monster of the Rock, Муслим Магомаев 150. Браво. Это что? Группа Freestyle. Аллергии нет. Блок. Песняры. Алла Пугачева. Ну, короче, все, что душа пожелает. Не помню, как эта штука называется, которая проигрывает пластинки. Граммофон, да, если я правильно помню. Была у меня в детстве, слушал сказку. Ну, смотрите, какая штука для бутылочки. И вот такая вот самодельная вещица. Люди выбирают шашки, шахматы. Синтаксис украинской мовы. Гантельки. По 6 кило. Фляга. Для микроволновки. Запчасти. Крышки. Даже кальян. Друзья, ну на самом деле, вот из того, что я даже увидел, есть, знаете, вот есть, что я бы даже купил на дачу или домой, вот даже просто в качестве сувенира кому-то. То есть, если даже человек не коллекционирует и не собирает, то все равно подарить ему что-то эдакое из того, что я увидел, я думаю, можно выбрать. Вопрос, как он потом это будет использовать и будет ли использовать в принципе, ну, это уже другое. Вот интересная штука, кстати, тоже, кто не знает, это блинница. Сюда кладется, вот так вот открывается, ну, блинница там или орешки делают, и ставится на огонь. Прям вот в этом виде ставится на огонь. Вот такая вот штука. Мы подходим уже постепенно к выходу, и людей не уменьшается, я смотрю. Многие идут, кстати, вот с той стороны, с противоположной, от которой я шел. Можно посмотреть бусы. Ричард, шкатулка. Интересная шкатулка. Котик. Часы песочные. Вот такие вот. Сенса. Подковы. Хотите, чтобы было постоянно счастье? Вот они, подковы. А какая цена? 150. 150-200. Подкова. Взяли, отполировали болгарочкой. Я понял. 150-200. Отполировали и повесили над дверью, над входом или куда там еще вешаются. Особо желающие могут прям прибить к ноге животных. Так, что тут у нас?
Тут у нас тоже мишка. Олимпийский мишка. Так. Черепашки. Двойные такие вот черепашки. Тут опасно даже что-то брать. Подстаканничек. Рок изобилия. Грузия. Копилка. Интересная копилка такая. 100 гривен. 100, да? Копилка. А как она открывается? Разбивается, да, потом просто? Понял. Никак не открывается. Понял. Теперь пускай. Да. Спасибо. Крыска 100 гривен. Одноразовая такая крыска 100 гривен. Не открывается. Кто-то даже с тележкой приезжает, видите? Мясорубки, инструменты. Вот, мясорубки. Это чугунная. О, тяжеленькая. Смотрите, вот выбор хороший. Вы купите такой кран, сейчас дорого. Они, Краны. я же говорю, сейчас вот это то, что там на лотках продается, по $5 берут, по 10. И продают еще дороже, чем мои, но только там качество не такое. В кране важно корпус хороший. Чтобы была бронза, чтобы он надежный. То деревянный. Деревянная. А в какую цену? Ну, правая вот это. Что вы? Вот это. Ну это по 500 гривен. По 500. 500 гривен. Деревянные. Нет, деревянные рамки. А, я думал, это Это деревянный. металл. Ой, я думаю, как может быть Я уже деревянный? один сегодня продал. Понял. Людям Металл. нравится. Даже тот, который... Удобно, сразу и положить можно что-то. Можно и подвесить бра сделать, можно Можно. и это самое. Там и цветник. Ага. Да, кстати, поставить. Спасибо. А вот это что это? Это пельменница какая-то или что это? Вот то вот. Как? Что это такое? Скороварка. Скороварка. 600 600 гривен. Скороварка. Скороварка 600 гривен. Мне до таких нанотехнологий еще очень далеко, чтобы даже понять, как она функционирует. Ну, шар для боулинга. Ничего себе. Хотите шар для боулинга? Круто. А сколько шар для боулинга стоит? 600 гривен. Круто. Да, я понял. Спасибо. Сделайте праздник вашим соседям. Купите шар для боулинга и катайте его с кухни в зал и обратно. Вот такие штуки видел на Алиэкспресс. Не помню, сколько стоят, но стоят недорого. Разноцветная, удобная вещь. Не буду даже спрашивать, потому что это не тема барахолки. Тема барахолки — это вот такие вот устаревшие, забытые, кусачки. Вот такими штуками перерезаются велосипеды. Тросы для велосипедов на раз-два. Поэтому, если у вас есть велосипед, настоятельно рекомендую, точнее не рекомендую, его привязывать, пристегивать около входа в торговые центры, потому что 2 секунды и все, велосипеда нету. Динозаврики, игрушки, хромая сова. А это что такое? А это пластинка какая-то? А как это? Она маленькая такая, да? Не, я вижу. Она просто меньшего размера, да? Понял. Раньше такие же были. И такие, и большие были. Ну, большие я помню у меня в детстве, а маленькие не помню. Маленькие, наверное, раньше. В 60-х годов. Понял. Алла Пугачева. Класс. Ивана Новая, там
А в какую цену такая? 50 гривень. 50 гривен. Там совсем вона не Угу. Идеальная, да? Трусковец, магнитики. 10 гривень. Такая люлька. Спасибо. Противогазы. Раз, два, три, 4, 5, 6. Вот это мощнее. Помощнее будет. Я думаю, у кого родители военные, то противогаз 100% малыми мерили, носили, бегали, примеряли. Так, ну вот мы подходим уже к завершению, выходим на финишную прямую. Вот такие вот подстаканники. Подстаканнички. Раздувать камин. А в Якутину оце ж? 1200 раздувать. Класс. Это прям вершина. Интересно. Ну, такой вот утюжок. Открывается и потом поднимается. Не будем его открывать. Весы. Все отполировано, все начищено. Все должно блестеть, все должно иметь товарный вид. Все должно привлекать своего покупателя. А тут вот прям в таких коробочках. В коробочках, чтобы удобно было, выгрузили, загрузили. Думаю, если покопаться тут, то в коробочках тоже можно много интересного найти. Стаканы. Стаканы у нас 90 центов. 90 центов. Друзья, я дошел до финишной прямой. За мной осталась барахолка. Я думаю, что цены и ассортимент вы увидели. Думаю, что когда будет потеплее, то, скорее всего, оно будет поинтереснее, посветлее, поярче и побольше желающих продать. Сейчас все-таки не плюс 20, выходной день, воскресенье и уже обед. Что вам сказать? Ну, каких-то диковинных вещей, да, которые вот я бы захотел прям приобрести, я не увидел, но были те, которые меня заинтересовали. Заинтересовали не настолько, чтобы я их купил, но для коллекционеров есть точки, есть моменты там, где можно что-то приобрести. Я думаю, если кто-то из вас в этом разбирается действительно, то по видео вы понимаете, какие вещи можно тут приобрести. Друзья, если это видео было для вас интересным, то обязательно поставьте палец вверх, прожмите вподобайку, поддержите развитие канала комментом, фидбэком и подпиской. И до новых встреч, новых видосов. Всем пока!